В нашей студии находится журналист телеканала 1 плюс 1, Ольга Радзивил. Именно она совсем недавно ездила в самое логово террористов и брала интервью у одного из полевых командиров, сепаратистов, а именно Игоря Безера. Ольга, вам говорили люди, с которыми вы встречались по ту сторону, за что они воюют? Ну, они отстоят идеи русского мира. Вони думають, що якщо вони будуть не в складі України, то вони будуть жити краще і е, мріють про те, щоб на території так званої Новоросії відновити добрі старі. Гарні часи Радянського Союзу, я помітила тенденцію, що ці люди їм прекрасно подобалось жити в складі України завжди, і ніхто не думав від'єднуватись ніколи. Але після того, як їм вклали в голову, що їх обстрілює Нацгвардія за те, що вони розмовляють російською мовою, вони не хочуть тепер жити в Україні. А що ви самі думаєте об цих людях? Ці люди е, обмануті, вони не зовсім розуміють, що відбувається в принципі. От але якби донести якимось чином до них правду, то можливо вони б змінили свою думку, тому що вони обмануті в дуже багатьох речах. Вони думають, що в Києві ходять фашисти по вулицях, і тільки те й роблять, що палять церкви московського патріархату. Розумієте, наскільки це ну абсурдно. Представьтесь, пожалуйста, для меня зовут Мирон, я на самом деле из России, являюсь русским националистом, но в данный момент нахожусь в Украине. Вот. Наверное, многим это будет удивительно. И я вот смотрел, сейчас вы задавали вопросы, уважаемые да, насчет того: что, что же такое русский мир, откуда же он взялся? И что заставляет этих людей брать оружие в руки? А вот еще, ну, не прошло еще и месяца, как я здесь у меня еще все в памяти, все эти телевизионные передачи российские. Вот. Ну, сказать, что это ложь, это не сказать ничего. А что это? Если совсем кратко, это не изжитый совок. Советская идеология пропитала души людей настолько, что Путину ничего не нужно было делать. Только щелкнуть пальцами и сказать, вот там фашисты, они хотят убивать. Вот раньше были немцы, а сейчас стали украинцы. Вот и все. Не произошло. Не произошло никакой переоценки ценностей. Люди в Украине, вот почему я в Украине, я хочу сказать, некоторые думают, что мы предатели. Русские националисты всегда боролись против этой власти, против Кремля, против КГБ. Вот. Поэтому моя родина там, где падают памятники Ленину, где живет идея.